Здравствуйте, это программа «Гатчинские сезоны» на телеканале «Орел-47». У нас в гостях сегодня Альбина Данилова, почетный гость Гатчинского 28-го международного кинофестиваля «Литература и кино». Добрый день. Здравствуйте. Альбина представляет кино Якутии, которое в этом году в кинофестивале принимает участие как целой программой. Да? У нас есть целая программа якутского кино. Мы будем говорить про якутское кино, про феномены якутского кино. Во-первых, большое спасибо за якутское кино. Как кинозритель, я хочу вам сказать. Мне очень нравится то, что я смотрела, те фильмы, которые я смотрела, мне очень понравились. Они колоритные, они очень этнографичные, даже современные. Они необычные. Вот. И давайте расскажите про феномены якутского кино. Почему Якутия, Якутск, и вдруг такой всплеск, такое количество интересных и необычных фильмов? Здравствуйте, дорогие телезрители. Вы знаете, вот этот вопрос постоянно практически на всех фестивалях задают нашим кинематографистам. Ну, да, это не оригинальный вопрос. И где бы я ни была тоже, и по работе, всегда спрашивают этот вопрос. И отвечать на него вот так вот емко и коротко невозможно, потому что это почти что как исследование. Если вглубь уйти, так сказать, времен, то первые ростки, можно сказать, зачатки осмысления кинематографистов вот, времени, да, они начались еще в 90-х годах, может, даже еще чуть в конце 80-х телевизионщиками. Якутскими телевизионщиками. Да, вот Семен Ермолаев, Илья Иванов. Они, не знаю, что их побудило, но они же ведь творцы, и хорошо, что тогда руководство телевидения как бы давало карт-бланш, творите, делайте. Они делали короткометражные фильмы, снимали. И постепенно там уже почувствовали, что это очень похоже на настоящее кино. И я считаю, что вот телевизионщики, телевидение Якутии, это стояло у истоков якутского кино. Первые картины, они были малым хронометражом, но телезрители сразу вот как бы впитали, почувствовали, что это вот что-то про нас, это об истории. Там, кстати, вот Илья Иванов снял первый в истории якутского кино ужастик, ну вот ужасы, на основе народных преданий. Легенда. Да, легенда, вот ужасы, мистика, там злые духи, призраки, там. Ну, не буду там углубляться. И вот оттуда и пошли какие-то уже другие, вот подрастали ребята уже. И в 2000-х, начало 2000-х пошли уже первые работы самостоятельные. И Сахафильм, вот, кстати, благодаря президенту Михаилу Ефимовичу Николаеву, первому нашему президенту, в 1996 году была создана государственная кинокомпания «Сахафильм». Он просто тогда понимал, что это необходимо. А бум начался уже где-то в середине 2000-х годов. Там уже ребята, даже которые, ну, можно сказать, даже с улицы, которые только-только взяли камеру, и они начали снимать, ну, такие свои опусы, и пошли первые коммерческие фильмы, комедии, молодежные. Пошли даже, вот Сергей Потапов очень хорошо застолбил, так сказать, тропу. Кстати, второй ужастик очень был интересен у Анатолия Сергеева «Тропа смерти». Ну, конечно, можно говорить там о плюсах, минусах, там и были, ну, есть за что и покритиковать фильм, но то, что он, там была им сделано такое понятие, как презентация в те годы. Он показал красная дорожка, какие-то вот эти атрибуты, аксессуары, связанные. То есть целое шоу да, было, да. Настоящее голливудское. Да, прежде чем фильм выйдет в прокат, показывает, не просто о нем рассказывают, но еще это представляет. И даже развесили по городу вот такие объявления. Пропал молодой человек вот русской национальности, да, такого-то ушел в лес, все. Я смотрю, и все подумали, что это вот реально он пропал. Объявление.
Я говорю, так похож на актера Заманкова Сергея. А потом оказалось, что это они вот как бы... Ничего себе! Да, таким образом, как бы, чтобы люди жили тревогой, да, вот тут парень пропал. А в сюжете фильма вот как раз и есть вот то, что он там пропал в тайге, и там с ним приключения, с шаман-деревом, в общем. Но это опять я увлеклась, ладно. И вот далее пошли фильмы, вот у Сергея Потапова «Любовь моя». Очень, вот этот первый фильм, который тоже шел с презентацией, кинокомпания «Алмаз-фильм». Он был спорный фильм, но очень, очень интересный, яркий. И потом, как говорят, вот, фильмы стали вот как горячие пирожки выпускать. Там были ребята, я как раз тогда вела программу «Кинозавод», ну, следила, как бы руку на пульсе держала, кто что творит, что делает. И ко мне приходили, чтобы пропиариться, вот именно в «Кинозавод», как вот через фильтр, чтобы я рассказала, вот снимается кино. Иной раз такие вот трэшевые варианты были. Я говорю, лучше займись чем-нибудь другим, только не кино. Но они все равно вот какое-то вот вдохновение, но мне кажется, это связано вот сейчас, осмысляю, да, в те времена, вот 90-е годы, когда вот и страна вздохнула, социальные перемены, перемена власти, там, смена, люди как-то раскрепостились, особенно вот якуты, да, вот как говорит Никита Аржаков, режиссер фильма «Тагандархан», в те годы мы, якуты, стеснялись о себе говорить громко. Ну, сами понимаете, во многих национальных республиках такое наблюдалось, когда и в социальном плане тоже притеснение какие-то, ну, стеснение ощущалось. Самооценки как таковой не было. И когда появился вот роман Далана, Василия Яковлева Далана, автора романа «Тагандархан», вот, в 94 году, это тоже был взрыв. И мне кажется, вот это повлияло. Даже ребята, вот молодые кинематографисты, может, они даже и не ощущали, и не читали, может, даже этот роман, но в обществе произошло вот как будто вот разбудили народ, вот глаза, пелену сняли, и они узнали, что, оказывается, у нашего народа есть история глубокая, древняя, культура. Роман Далана, он настолько был написан таким языком, так детально, так вот как будто он пришелец из прошлого, сам автор. Это был, я правильно понимаю, что это первый исторический роман об да? истории якутского народа, да? Это какие века? Да, это времена 16-17 век, 16-17 рубеж 16-го, начало 17-го. А до этого не было, якутской литературы не было, что Нет, ли? она была. Вот я хотела продолжить разговор. В то время, ну, талантливые писатели, они все творили в рамках, как говорится, партийности, литературы. И тогда, ну, сами знаете, времена такие, когда считалось, ну, был такой негласный закон, что история Якутии начинается со времен Гражданской войны. Ну, в общем, и все произведения художественные как бы ранее вглубь не заглядывали. И как жили, откуда есть, пошли, чем они жили наши предки 400 лет назад, об этом ни советское, ни постсоветское поколение, ну, как-то неведомо им было это. Ну, конечно, там ученые, естественно. Ученые занимались, Да, искали. они занимались, это все как-то так локально было. Запрета на поиски, на работу в архивах, на какие-то это, исследования вы знаете, было? вот режиссер фильма Никита Аржаков, он правильно считает, что вот выход этого фильма «Тагандархан», он благодаря Далану, он как бы понял посыл автора и продолжил его. Потому что когда вышел роман, и судьба и героя Тагандархана, и судьба автора романа, Далана, она была очень сложная. Он был репрессирован в свое время, в 1952 году. Его ложно обвинили за буржуазные националистические взгляды. Но потом его оправдали через 2 года, но он прошел ГУЛАГ.
И когда он вернулся в Якутск, он не мог устроиться на работу, достойную его, так сказать, образованию. Ему пришлось, так сказать, работать уже в деревне, в Чурапче. Ну, он работал и завучем, учителем, и директором. В общем-то, ничего нового, это многих славный путь. Да, так но скажем. потом он, когда уже вернулся в Якутск, он работал в Институте якутской литературы, языка и литературы, То есть это был и такой попал в институт, архив. И он тогда увлекся. Он докопался, хотя был в творческом забвении, но он как бы предчувствовал, что нужно народу нашему. Он работал Кто, для себя если не сначала? я? Он копался в архиве и, видимо, настолько увлекся, что он потом ездил по вот этим местам, где происходили события вот реальные. Тагандархана, Лигоя, на тот берег, на этот берег, по деревням разговаривал, беседовал со старожилами, собирал фольклор, вот эти предания, сказания. Все это, по идее, роман создан на основе народных преданий. И, конечно, он художественный вымысел, как автор допускает. И это было такое ощущение, что он как отзеркалил это время. И поэтому такой был всплеск. Стали называть якуты своих детей якутскими именами. Радио на якутском языке. Вообще фон жизни, он как-то более раскрепощенный стал. А радио не было на якутском Нет, языке? радио не было. Не было? Нет, оно было в республиканское, ну, такое, в общем-то, достаточно в рамках как карманной власти, ну, как... Ну, вот такого свободного FM, там, понимаете, вот диджей. Ну, так его не было вообще. Да, его вообще радио, не было. такового. Нет, сначала появилась FM у нас на русском языке, Ну, а потом уже это... Ну, в принципе, понимаете, народ ожил. И, видимо, это тоже повлияло на мысли. И вот еще почему я говорю. Вот бум чем объясняется? Объясняется, опять-таки, корнями, генной памятью. Потому что вот в Аланхасута есть такое понятие, это сказители. В старину они ходили по деревням, приходили там в захолустные, там отдаленные какие-то поселения, и там, естественно, сбегались как в кино. Вот это. И детвора, и взрослые, и старики в какой-нибудь балаган, избу, и кормили хорошо сказителя. Он, значит, рассказывал. Да, рассказывал. И рассказывал в то время Аланхасуты, они как бы импровизаторы были. Они как бы, закрывая глаза, рассказывали. И рассказывали, вот на нем были такие-то одежды, расшитые там, значит, каменями там, или мехами. И схватил он свой меч там, вот такой-то величины. А это игра воображения сразу идет. Ну да, и слушатели тоже закрывали глаза и представляли. Потому что такие большие расстояния, одна степь, ой, не степь, а как бы сугробы, горизонты белые, а тут все игра воображения. И это развивает в народе фантазию, любовь к историям как таковой. Да. Вот есть такое еще обращение, когда встречаются сахалар, якуты, и говорят «Хая тох капсе бары». Ну, что расскажешь, капся? Давай, рассказывай. Потому что жажда узнать что-то новое, что-то познать, узнать какую-то историю. И вот на основе вот этого Аланхо и родилась вот эта, видимо, тяга рассказывать историю. А сейчас вот спроси любого режиссера, даже именитого, там, знаменитого, скажет, а что в основе кино? Конечно, история. История, Да. Хороший сценарий. Молодые люди и немолодые люди, актеры, режиссеры, операторы, вот люди, которые делают кино, где они учатся? Откуда в Якутии такое количество вот видите, талантливых людей? Вот видите, вот, кстати, Никита Аржаков, режиссер Тагандархан, он сказал, вот когда он ездил со своей картиной по фестивалям, кстати, вот в Лондоне он был недавно, год назад, я его спросила, а как воспринимают там, на Западе? Вот, ладно, мы как-то здесь росли, знаем, да, вот, свой край там. Ну, мы удивляемся, да, и гордимся, да, потому что это же наша огромная Россия. И вот, пожалуйста, такие самородки, это же здорово. А как там воспринимают? Он говорит, вы знаете, говорит, они, говорит,
ничего практически не знают о Якутии. Где она на карте находится? Что за народ? И вот, говорит, они даже больше знают о монголах, о бурятах, а о якутах, ну, редко кто, да, мало кто. И они говорят, почему-то, вот, посмотрев Тагандархан, они наивно полагают, может быть, и хорошо, раз фильм так сделан, вот так на современной такой качественном уровне, они думают, о, если у них такая техника, они так могут, значит, там у них все развито, там, что не фильм, то, в общем-то, киноэпопея. Да, и у них такое ощущение, что как будто мы миллионный народ, что нас много, раз территория такая большая. На самом деле же мы маленький народ. Ну, как говорится, там и миллиона-то нет, понимаете? И говорит, поэтому нам есть куда расти, да, в этом плане. Но то, что мы о себе вот так заявили, это, ну, конечно, это не без гордости, это такое вот происходит. А где вы учитесь? Ну, это благодаря тому, что постепенно, вот когда вот я говорила, что приносили вот так совершенно там, неудобоваримые картины, да, с улицы, да, я иногда огорчалась, куда катимся? Ну, да, да. А мне коллега, кинопрокатчик, говорит, Альбина, зерна от плевел будут, говорит, пройдет время, они сами отпадут, говорит, и выиграют, выживут, выйдут на горизонт талантливые, настоящие киношники. Говорит, они сразу, говорит, отпадут. Как только увидят уровень, сразу. И так и произошло. Произошло это буквально в какие-то 5 лет. Сразу уровень как-то подскочил. Они же как бы соревнуются друг с другом. И фильм то в год по 3 фильма, потом 5, потом 7, сейчас по 10 уже в год. Ну, это вообще как-то... Иногда я думаю, ну, боже мой, они когда работают. Они же, кстати, многие, особенно независимые кинематографисты, они помимо, так сказать, кино, они имеют какую-то основную специальность. Работа, которая, в общем-то, кормит их, да? Продают квартиру или там залог, в общем, или там ищут спонсоров. Да, в общем, я удивляюсь. Кино это деньги, насколько мы знаем. Да, мы привыкли, что голливудский фильм выходит в прокат, и нам сообщают с гордостью, какой бюджет этого фильма. Да. Вряд ли в Якутии такие бюджеты. Ну, дело в том, что вот вы спрашиваете, откуда такие специалисты. Они постепенно, поэтапно выпускались вот в ГИКом, значит, и в Санкт-Петербурге ребята, кстати, очень... Да, их направляли через Министерство культуры. Это согласно программам развития концепции кино, это все-таки роль правительства здесь ощутима была, особенно в подготовке кадров. И не забывайте, что у нас с 2013 года по 2020 каждый год шел фестиваль, проводился Якутский международный кинофестиваль. Каждый год сюда приезжали и российские кинематографисты, и зарубежные. И, в общем, это каждый год всегда был праздник, как говорится, всплеск. Там мастер-классы, встречи, Кшиштоф Зануси, ну, известные, кто еще там, ну, наши режиссеры, вот Хлебников последний раз вот в 2020 году приезжал, до пандемии, к сожалению. И вот это все вкупе, как говорится, помогало обучать. Они чувствовали, какие люди приезжают. На что равняться, да? Да. И, естественно, и сами учились, и повышали свое образование. Там вот, в общем, многие выросли вот именно. В школах в Якутии еще нет там урок кино? Говорят, что где-то уже есть такие специальные уроки. Возможно, есть какие-то секции, возможно. Кстати, есть у нас ребят, вот мастерская «Среда», где они устраивают встречи и проводят обучение желающих заниматься анимацией, там, снимать кино. Это для школьников, да, для молодых людей? Да, для молодых, вот именно для подростков. Они платные, может быть, курсы. Ну, кто пожелает, всегда может заняться.
И вот было такой один раз, когда я программу «Кинозавод» вела, мне позвонила одна женщина, ну, специалист из школы, средней школы, говорит, вы знаете, у нас тут праздник кино, своего рода Голливуд маленький в школе. Мы устроили конкурс, и у нас будет гран-при, вручение по номинациям. Мне стало интересно. И она говорит, приходите и, пожалуйста, сделайте небольшой сюжет. Ну, там, о том, что вот школьники занимаются. Они как раз вот какое-то подражание было такое. И я пришла, это пионер-вожатая, скажем, ой, не вожатая, ну, скажем, методист, да, она меня познакомила с директором школы. И я сидела, смотрела, красная дорожка. Все было так вот, как бы старались под Голливуд, под Оскара в чистом виде. Ну, забавно немножко. Фильмы, конечно, такие, ну, оставляли, школьные, да, школьные. Ну, были хорошие, интересные, заметные. Но как-то, ну, видно, что как самодеятельность. Да. Но мне было мило, я решила все равно там спецприз там кому-то вручила. И вдруг вызывает меня директор, ну, говорит, зайдите ко мне. Я зашла, она сказала, я сделала замечание своему подчиненному методисту. Я говорю, а за что? А за то, что она отрывает важных людей от основной деятельности телевизионной. Да? Что это такое? Мол? Зачем она вас оторвала, да? Автора программы, да? Говорит, это же просто обычное мероприятие. Оно недостойно внимания вот республиканского телевидения. И я с ней поспорила. Я говорю, зачем вы? Я смотрю, она плачет в углу, эта методистка. Я говорю, вы неправильно поступили. Наоборот, надо поощрять любое творческое какое-то движение нужно. Конечно, просто конечно. поощрять. Пусть оно какое-то неуклюжее, нелепое. Особенно дети. Нельзя, говорю, вы извинитесь перед ней. И она говорит, а вам не жалко своего рабочего времени, что вы потратили полдня на школу какую-то? И я вообще поразилась. Вот есть такие люди, конечно, есть. Ой, отвлеклась. Зрители, якутское кино, которое мы с удовольствием смотрим, когда к нам приезжают на фестивали, показывают, да, или в интернете, слава богу, что-то можно уже найти в интернете. Да. А в Якутии кто первый зритель? Кто первый? Зритель, кто первый? Вот снимается кино, выходит новый фильм. Где показывают его? Да сразу в кинотеатрах. Сразу в кинотеатрах, да. В якутских кинотеатрах. Вы знаете, дело в том, что вот я когда приехала вот сюда на фестиваль в Гатчину, ну, конечно, здесь такой престижный, солидный, можно сказать, академический такой. Само слово литература, это уже вызывает такой трепет и некую такую робость, можно сказать. И я удивилась, зритель вот среднего возраста здесь. Вот. А у нас, когда премьера происходит, зал полный молодежь, студенты. Ну, взрослые люди приходят по зову, так сказать, жанра там своего, если там тематика какая-то интересная ему, с семьями ходят. Вот, кстати, на фильм «Надо мной солнце не садится», ну, ходят прямо от 6 лет до 60 и более. Да. Так вот, мы как-то кинематографисты шутим. Вот знаете, в чем секрет, когда нас спрашивают, почему зритель? У нас очень благодарный зритель, потому что он жаждет истории, он жаждет увидеть себя, узнать себя, свою культуру, свою историю. И сегодняшний день, они вот как дети вот бегут к сказителю, да, вот, и у нас, как говорят, шутка такая есть, у нас половина республики снимает кино, а вторая половина смотрит. И вот такое происходит взаимодействие такое вот на зрителя, прежде всего на зрителя. Вот у нас есть режиссер, да, который вот как здесь тоже один режиссер, это из Казахстана, Дирижан. Когда его спросили, вы для кого снимаете, какая у вас аудитория, я для себя снимаю. Ну, такой жесткий режиссер, но мне понравился его ответ. Как это для себя? Ну, потому что я уверен, что таких, как я, много. Ну, правильно, он прав. Вот у нас есть такой тоже режиссер, он снимает для себя.
Он, как говорится, да мне, говорит, я не на зрителя, я не иду на поводу зрителя. Он снимает для себя, и фильмы у него интересные. Они были призы получал вот на нашем фестивале. И очень много, даже в Клермон-Ферране, вот, Малой Канны во Франции он получил приз, спецприз за короткометражку. Но он изолирован от основной вот это братства кинематографистов. Но такое тоже имеет право быть. Да, если Он зрители идут, да, если зрители его ценят, и к нему прислушиваются, его ждут, его картин. Но он сейчас вот находится в таком подвешенном состоянии, ну и санкции, вот он не создал фильм, а не знает, как его и где показать. Но вначале он разослал всем фестивалям заявки, и все расшаркались, извинились, что, к сожалению, не можем. ну, Все, это да, понятно. будем надеяться, что Мгм. рано или поздно. Так что у это- нас зритель просто, ну, как сказать, уникальный. Он даже, может быть, идет впереди самих киношников, кинематографистов, которые как бы хотят его накормить, еще что-нибудь такое интересное бы, чтобы зритель, так сказать, порадовался. Зрители идут, билеты покупают, да? О, как, конечно. Бывает, что даже и билетов нет, на премьеру попасть Вот так невозможно. вот. Да, и вот когда говорят, вот действительно, первый раз прокатчики вообще удивились, помните, были «Пираты Карибского моря». Ну, это же такая, это блокбастер, это... Они надеялись, вот кассу сделаем, как обычно. И тут И? выходит наш фильм, ну, я не помню уже Так. какой, очередной, так сказать. Он просто его это... И Гарри Поттера тоже по Да кассе ладно? подавил, да. И там они уже пишут это бюллетень кинопрокатчика с гордостью. Вот таблицах там, вот сборы. Впереди идет наш фильм, это потом Гарри Поттер, потом И «Пираты всякие пираты Да, Карибского моря и да, так да. далее. Слушайте, ну это вообще фантастика, Но конечно. тут просто, видимо, все-таки зритель, надо его изучать, мне Надо кажется, изучать. да. А вот говорят, надо воспитывать зрителя. Я не знаю. Нет, Растить, по-моему, наши воспитывать. кинематографисты как-то этим не озадачены, там, воспитывать. И они очень не любят... Вот у нас много независимых режиссеров, да? Они не любят, когда сверху там прессуют их. Кто-то Да, потому что... указывает, да? Да, одно время я... Когда писала рецензии на ну, те или иные там события в якутском кино, иногда такие упреки выпускала в адрес правительства, да, что вот наши ездят там, вот в Пусан поехали, в Корею, ну, сами, что могли, то одели, там, как говорится, то ли дело, вон, киргизы, говорю, вот это, фильм-то свой в Лас-Вегас возили, Джурман, да? Я не вспомню Да, сейчас да, название. ладно. Они возили в Лас-Вегас, сама Шарон С Стоун. государственной Да, поддержкой, да, да? государственно. Целая делегация, а наши вот так. Я написала вот о том, что вот, критику. И мне вот кто-то сказал: Альбина, это же хорошо, художник должен быть голодным, говорит. Они, вот, наше правительство, оно присматривалось, там, министерство. Ну, посмотрим, что еще дальше ребята сделают, как дальше дела пойдут, посмотрим. Полный карт-бланш, свобода. Потому что они понимают, что если как только государство возьмется плотно за кино, то там уже, ну, прощай дух, как говорится, свободы. Здравствуй, деньги, да? Да, и там начнется уже вот продюсерская, вот это уже какая-то уже давление, пресс. Вот, кстати, приезжал Сьерра Гера, был как-то однажды у нас на фестивале, председатель жюри, он сказал, что у них там, говорит, тоже государство пыталось, говорит, взять все в оборот, и выяснилось, что государство плохой кинематографист. И он в этом убежден. Что, и говорит, может быть, вот секрет якутского кино именно в том, что государство, правительство и министерство, они не вмешивались Не мешают. в кухню. Но Да. помогать помогают. Но помогают, да. Если Конечно, это да, вот, ну, кстати, вот этот фильм «Тагандархан», 255 миллионов из бюджета республики. Ну, потому что это первый в своем роде, единственный этнический фильм
вот в истории якутского кино. Его посмотреть в интернете можно. Да, сейчас, можно да, его найти. посмотреть, и даже Ага. не в субтитрами, а с русской озвучкой. С русской озвучкой, да. Ну, очень хороший даже, кстати, мне понравилось. я его не видела, видела только рекламные кадры, и могу сказать, что это очень качественно сделанный фильм в плане костюмов. Да, да. Я не знаю там насчет спецэффектов, но природа и Да, костюмы. там вообще это... природа, все-таки вот локации, вот они в первую очередь как бы первичны. Ну, спецэффектов это не фэнтези, как некоторые думают, что идут и думают, о, раз на основе народных преданий, там фэнтези. Хотя вот одна историк, Ольга Парфенова, доктор исторических наук, она сказала, что, вы знаете, фильм хороший, она довольна, конечно, говорит, но очень просится фэнтези, говорит, этот жанр. И в будущем, это, конечно, деньги, финансы, в будущем, я надеюсь, ребята, говорит, кинематографисты сделают или интересный анимационный вариант, или, может быть, даже и художественный фэнтези, вот такой блокбастер, красивый снять можно. Потому что предания народные, они же очень фантастические по своему духу. Ну, это сказка. Да, это сказки. другой жанр да. немножко. А это здесь, практически да. исторический эпос, да? Ну да, и задача, как у писателя, он говорит, я особо, говорит, не трогал сюжетную такие вот линию, все герои, все на месте, и сюжет. Ну, кое-что, конечно, вот там чисто кинематографические вот эти элементы он от себя добавлял. Говорит, этим фильмом, как и писатель, я, говорит, хотел объединить дух слегка подрастерявшихся, так сказать, этих, ну, современников, своих сородичей. Потому что этот фильм действительно несет в себе... Вот, знаете, там... Я забыла даже сказать, когда представляла фильм, очень жаль, в съемках этого фильма приняло участие более 11 тысяч человек, добровольцев именно из разных улусов. Вот там есть сцена, да? Вы помните, вот Исэх, это национальный наш праздник, вот этот танец, хоровод, вот Асохой. Кстати, я там есть. Капелька в буре, но я там тоже была, да. Потому что, кого не спроси, а ты был на съемках Тагандархана? Да, и все рассказывают, с семьей ездили, с младенцами ездили, с детишками. Из улусов северных приезжали специально, и одиночки, и семьями. Это вот даже сам факт участия в этих массовых сценах для народа это был акт объединения, гордости за то, что как будто мы чуть-чуть прикоснулись к своим предкам. К истории, конечно, да. И когда нам говорят, что да вас, может, и не видно будет в кадре, но все равно мы все были вместе, вообще потрясающе. И даже режиссеру поблагодарили. Вы, говорит, ладно, фильм сняли. Вы народ, говорит, народу дали вздохнуть, и народ вот, почувствовал праздник. Не только национальный, а вот и некоторые даже говорят, эх, я не смог принять участие, там, меня отправили куда-то в командировку. В общем, редко встретишь человека в городе, там, который не участвовал. Не принимал какого-то участия. Да, потому что вот эти костюмы, одеть себя и почувствовать, что костюмы ты там... вручную все ведь шились, да? То да, есть это вот не на вручную, ну, они шили, там, возможно, в Китае их шили, но из кожи. И вот эта обработка мехами и вот эти каменями голубые, белые, они вот это наверняка вручную. Но их там тоже около 4, по-моему, сколько тысяч, там много, тысячами костюмы шили. И для воевод, так сказать, для вождей такие шикарные, такие красивые, роскошные наряды, и для простого люда. Мы были простолюдинами. Но вот заметьте, костюмы, они были все из натурального, как бы экологического. И, настоящие. Да, настоящие, от природы. Замша, это, ну, как бы это кожа и меха. Все. Тогда не было вот этих еще шелков вот из Китая, вот таких белых воздушных
таких платьев. Они потом уже появились, когда пришли русские землепроходцы, там торговля пошла. Торговля. Там. Слушайте, я чувствую, что Якутия станет, не хочу говорить Голливудом, потому что Голливуд это их западное, да? Что-то типа Голливуда. Да? Голливуд же это огромная фабрика кино. Почему бы Якутия не стать? Якутску не стать вот такой фабрикой кино? Если критики российские там, пишут о Сахавуде как таковом, он есть, как бы уже зачатки, в принципе. Но есть же Болливуд, есть Сахавуд. Да, и, в общем-то... И мы будем это смотреть с удовольствием, гордиться этим. Это очень... Тоже и во всех кинотеатрах показывают... Одновременно все вот эти премьеры. Все, и премьеры, а какие-то ретроспективы. Ну вот вышел фильм там несколько лет назад. Показывают потом, и люди идут смотреть. Ну, такое происходит по каким-то знаменательным датам, праздникам. Вот, допустим, там Международный женский день, Новый год. Там, и такое устраиваем. Вот мы, Национальный центр, я представляю как эксперт, Национальный центр аудиовизуального наследия, правообладатель фильма «Тагандархан» республики, мы постоянно вот этим занимаемся ретроспективами. У нас в фонде хранятся практически все фильмы, вот даже начиная с тех первых Илья Иванова, телевизионщиков 90-х годов, и заканчивая сегодняшним днем. И нас всегда к нам обращаются музеи, обращаются школы, ну, как показывают каких-либо ретроспектив, и художественные фильмы, и документальные. И вот, кстати, вот наш центр аудиовизуального наследия, ну, в прошлом это кинохранилище, а сейчас мы как бы расширяем так поле деятельности, ну, ближе, так сказать, к людям, ближе к массовому зрителю, способствуем, можно сказать, содействуем кинематографистам Якутии, популяризируем их творчество. И считаем это вот одной из основных направлений нашей деятельности. В этом году на 28-й кинофестиваль «Литература и кино», который в Гатчине проходит, да, то у нас есть целая программа якутского кино, да, вы представляете. Фильмы, которые принимают участие в этой программе. Вы принимали участие в их отборе? Почему именно эти фильмы к нам приехали? Можете сказать? Нет, я не принимала. Дело в том, что приглашение на фестиваль к нам поступило практически месяц назад, может, да. Но мы были приятно удивлены, когда нам позвонила Катерина, мне пришло приглашение, да, для принять участие. И только относительно вот нашу организацию, вот, Центр аудиовизуального наследия, относительно фильма «Тагандархан». А о том, что, мы знали, что будет программа, но какие фильмы еще точно не знали. А когда уже позже узнали, что вот и «Мой убийца» Костаса Марсана, «Надо мной солнце не садится», и «Царь-птица», я просто пришла в восторг и должна выразить благодарность организаторам фестиваля Екатерине Пархоменко вот именно за такой качественный подбор. Вы подобрали именно самое вкусное, можно сказать. И причем они самое важное, фильмы, да. И вот, кстати, вчера я разговаривала с одним из ваших журналистов, зрителей. Он говорил, вы знаете, такое разное, говорит, история там глубокая, это раз. Потом современная Якутия, двуязычная, да, вот «Мой убийца». Потом вот эта притча, история с орлом, «Царь-птица», да? Она, кстати, это гран-при на Московском фестивале завоевали. И вот это теплая, позитивная, мотивационная комедия для молодежи, для всей семьи. «Надо мной солнце не садится». Это для всех, и для молодежи, и для стариков, и для всех-всех-всех. Вот как-то это получается, вот слово есть такое, самопрезентация этноса, когда мы составляем некий автопортрет, какие мы были вчера, какие мы сегодня, и какими, может быть, мечтаем быть. Да, вехи набрасывают уже вехи, примерно куда будем идти. Спасибо большое за интересную беседу. Я очень надеюсь, что и в следующем фестивале у нас тоже будет программа якутского кино и новые якутские фильмы.
гатчинский зритель увидит. Спасибо большое. До свидания. Удачи вам. Берегите себя.